храп и эфирные масла. В диффузор смесь из масел мяты перечной, лаванда, ладана, розмарина, эвкалипта и тимьяна. Можно сделать смесь масел и также наносить на стопы перед сном по одной капле мяты перечной, лаванда, ладана, розмарина, эвкалипта и тимьяна на столовую ложку базового масла. 1 каплю бриз на чайную ложку базового масла. Наносить на область груди перед сном. Ингаляция. В кастрюлю с горячей водой добавьте 3 капли эфирного масла на выбор. Кедр, гвоздика, чайное дерево, эвкалипт, можжевельник, сибирская пихта, корица, имбирь. Укройтесь, закройте глаза и дышите паром с маслами в течение 5 минут. Добавьте еще 3 капли и дышите еще 5 минут. Все способы применения в справочнике. Перед применением проконсультируйтесь с врачом.